Березка плачет. Слезы из березы называется. Срубили березку. Вот она вот. Плачет бедная. Течет. Вон мусор лежит. А были морозы сегодня до -5. И сок ее замерз. Не зря говорят, слезы из березы. Мы приехали в такое красивое место. Мы сюда приезжаем частенько за березовым соком. Сейчас я вам покажу, где мы берем сок. Убираем наших хороших друзей. Вот такие места красивые. Здесь тихо, уютно. Молодцы, что они сохранили родительский дом. И как бы не в плохом состоянии содержат. Ну вот мы сюда приезжаем брать у них сок. Чисто, экологично, никаких машин, тишина. Березовая такая роща. Красота. Мне нравится сюда приезжать. Родители когда-то жили, ну, сейчас умерли. Ну, сын остался здесь досматривать хозяйство это. И вот мы приехали сюда за березовым соком. Он такой чистенький. Хотя у нас -2 ночью, но сок все равно бежит. Вот он какой чистенький. Так вот сделаю березы. Вон. Сок бежит. Вот он аккуратненько все сделано. И бежит сок. Вот он. Муравьишки. Муравьишки. Аккуратненько все, чтобы не повредить березу. Вот она. Красота. А березовик сладкий. Вот он. Бежит. Прям такая красота. Ой, уже через верх надо брать. Вот у нас каждый год снабжает вот таким соком. Порода каких. Вон он, береза. Вон какой хрячок. Здесь фермерское хозяйство. Держат поросяток. Вот они, побежали. Побежали. Рыженькие какие-то. Рыжие, черные. Вот они роются здесь. В березовой роще. Вон огорожено. Вот такие домики строит Михаил для гостей. Там озеро. Мы сейчас к нему подойдем. Вот в таком красивом месте. Сосны, березы. Красота. Там футбольное поле. Там хозяйство фермерское. Кто-то держит поросяток. Какая красота, конечно, будет березовая роща. Там мы пройдем, посмотрим, какие домики построены. Это новый строится дом возле озера. Все еще, конечно, в беспорядке, но это все наладится, сделается. Снежок еще лежит у нас. Пожалуйста, приезжайте. Вот, есть. Шашлычок пожарить, дровишки, посидеть, там фонтанчик, костерок, вот она, аисты, вот они, аисты сидят. Пожалуйста, открыты, можно посидеть здесь, отдохнуть, озеро. Вот местечко красивое, очень даже красивое место. Летом в одно удовольствие качели, детском озеро, второе озеро. Ну, вот здесь рыбы водятся, карасик, карпы, озеро. Два озера, качели. Можно приехать, отдохнуть, рыбки половить. Искупаться, кто захочет. Камни, камни, камни. А говорят, камни растут.
такой вот вид. Ну, теперь пойдем за соком. Сок, конечно, они здесь березы не пробивали, жалеют здесь березы. А мы пойдем, где их много, в другом месте сок набирать.